вами пришли на костер. Лагерная традиция, очень приятная, запоминающаяся, замечательная традиция. Что такое костер в лагере? Костер, ты как думаешь? Давай. Чтобы сказать всем, как круто, пожелать им удачи, сказать любому отряду пожелания, какие они и так далее. Можно тоже пожелать? Давай. Просто посидеть у костра, вспоминать хороший момент. Я же вам рассказывала, как ты делала свечку. Я, пожалуйста. Не слышно ничего. Да, на самом деле все это правильно, ребята. Что такое костер? Ну, мы с вами углубляемся. Это такая большая свечка, такая большая традиция. Мы с вами вспоминаем, атмосферно сидим и провожаем эту замечательную смену. Провожаем эту замечательную смену очень запоминающимся мероприятием. И хотели бы вам сейчас сказать, как это пройдет у нас. Мы будем с вами петь песни под гитару, мы будем с вами слушать друг друга, высказываться, и все желающие могут сказать спасибо смене, спасибо лагерю, спасибо каким-то своим вожатым, своим друзьям, своим близким ребятам, которые были на протяжении с вами этой смены. Вот. Давайте немножко правила. У нас никто на костре не бегает, в костер никто ничего не кидает, никто не болтает, кто может, подпевает песни, кто захочет, тот высказывается. Все по желанию, просто сидим, мило общаемся, ну и заканчиваем эту смену на положительной такой здоровской ноте. Это все понятно? Да. Ясно, чтобы не погасла, гори-гори, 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 ясно. Чтобы не погасла, гори-гори, ясно, чтобы не погасла, гори-гори, ясно, Чтобы не погасла. А ну ладно. Нет. Капец, блин. Давайте начнем с песни «У ночного огня». Очень так тщательно перейдем. Нет. Нет. Подпеваем те, кто знает слова. Те, кто не знает, могут покачиваться и просто наблюдать за пламенем. Поэтому... Сейчас бы 6 щелчка. Зефира. Ага. Напала. Я вообще хотела зефира. О, как тепло. Да. А зачем нам были кофты? Я там не бензин был, к сожалению. Вау, это вообще зрелище. Можно было в шортах выйти. Вот! Я снимаю. Ребята, сюда! Пожарной безопасности камеры
дистанцию 3. Ребята, может, кто-то хочет что-то сказать лагерю? Знаете песню, если вы улыбаетесь? Но когда печаль моей душе, я вспоминаю. Но расстаться нам с тобой Я потом схожу. и в огонь посмотри. Я потом на YouTube это выложу. Типа скажу другой ролик на канале. Что ты скажешь? Мы близко. Вот так отлично видно. Маша, Я к нему дам специального огурца. Аня, поздно. Юлиана из 5-го отряда. Ваня, а мне прям подходить к ней, чтобы... Да. Да. Ваня, иди туда, подойди просто к Даше. Слушаем Кирилла из 6-го отряда. Давай тоже выходи поближе. Я в этом лагере уже, несмотря на 4-й раз, я в лагере уже, больше раз, чем 4. Я хочу сказать, что эта смена была особенная. Все прошлые смены мне не так понравились, а это прям сильно понравилось. Я не у тебя. Я надеюсь, еще приеду сюда. Молодец. Молодец. Похлопали, похлопали, похлопали. Можно мне, пожалуйста? Можно, пожалуйста, меня? Давай, так ты снимаешь видео. Так все равно я тебя могу... зовут? Диана. Диана из 4-го. Да. Слушаем Диану из 4-го отряда. Устраивай, ребятки, еще одного, и потом дальше песенку, и потом подойдете ко мне, хорошо? Давай. Мне очень понравилась эта смена. Было все много чего интересного. Но мне чуть-чуть не понравилось, потому что мы постоянно орали. Да. Но все равно смена была очень крутой. Я хочу вернуться в этот лагерь еще раз. Молодец, кто за последний? Давай, хоть ряд. Я тебя снимаю.
Капец. Привет, ты кто? Ты кто? Ты что делаешь? Я вожу на ней. Ты где она? Я ее зараз потеряла. Вот она. Блин, я тоже хочу